Максим, вперед, Никита! Егор, беги! Ворота, ворота! Гол. Начинай, Саня! Проси вперед! Иди за ней, подбирай! Делай это. Хорошо, Иди! Ну вот же край свободный. Зачем он отрисал это все? Там вообще не может.
Она сзади тебя. Ну ты делаешь, там лучше даешь. Ну вешаться! Чемара, ты что стоишь, Чемара? Пошла. Пас, Виноградова никто не видит. Егору пас. Андрюшкина ударь. Можно! Да сделайте что-нибудь! Давай! Ром, помогай! Не отпусти его! Играй до конца! Чё он упал-то? Руки вверх, Татьяна. Смотри! Рома, игрока своего, смотри! Центр держи! Держи центр! Открывайся! Двигай ногами! Знаешь, что ты отдать не сможешь. Помогай ему!
Оказывается, Андрей Комлев, 28 лет. Давай еще, Илья, забивай по стене. Молодец. Открывайся! Открывайся! Что ты катаешься? Игра кончилась.
Вот сейчас делай! Делай сейчас! Помогай! Помогай! Никуда уйди! Никуда уйди! Ты боишь, Не бежать такие! Ну! Забей! Другой! Назад! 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 Какая вообще что сделала? Шайбу забросил Илья Майоров, номер 5. как так можно играть? Это был себе реально Он ее не прижал. Вперед, иди смотрим вперед. Он ее отбил, а она у него всегда, он думает, она подбил. Она делает нет. Посмотри, что он гол-то закрыл. Глаза-то открыты надо было.